Всем привет! За прошедшее время произошло много интересного. Смотрите в этом выпуске. Gold Series. Кто выиграл, а кто вылетел. Тестовые турниры. Теперь для всех. Европейская лига. Финалисты известны. Национальные кубки. Теперь в Грузии и Кыргызстане. Начнем с самой громкой новости прошедшей недели. Сразу несколько команд русской лиги дисквалифицированы, причем некоторые из участников перманентно. Поводом для столь сурового наказания стала передача аккаунтов посторонним лицам. Махинации не остались незамеченными. Как результат, список участников следующего сезона Gold Series несколько изменился. Высший дивизион покидают Cascade, Pandas, ГГВП, CGT, NOT, а также команда ГРА, проигравшая последний слот в лиге ребятам из Saint. Новичками, пришедшими из Silver Series, стали BFG и Revival Dragons. Подробности об этом на сайте лиги. Продолжается тестирование различных форматов соревнований. На выходных прошел турнир формата 7.54. Команда состоит из 7 игроков, а сумма уровней техники 54 очка. При этом максимальный уровень танка 8. О том, как все прошло, мы спросили участников турнира. На этих выходных прошел тестовый турнир в формате 7.54, в котором принимало участие 3 команды Na'Vi, Virtus.pro и Unity. Самой главной задачей было проверить, целесообразен ли подобный формат на 8 уровнях, поэтому, в общем-то, победителя в этом турнире нет, он и не выявлялся. С точки зрения динамики сложилась интересная ситуация. Вроде бы в 7.54 на 8 уровнях танки быстрее, но там все получается так, что 4-5 минут никаких перестрелок нет вообще, потому что инициировать возможности на 8 уровне нет. И идет просто проверка всех позиций, потихоньку продавливается противник. А на 10 уровне танки медленнее, но при этом все время есть какие-то локальные перестрелки, есть на что смотреть. В 7.68 у нас есть у танков бронирование, а в 7.54 его практически нет, потому что на 8 уровнях бронирование гораздо хуже. Поэтому остаются только такие хардкорные врывы, которые не очень хороши с тактической точки зрения. Артиллерия в формате 7.54, кстати, применялась, и с ней все было достаточно интересно. Но рандом, как многим кажется, что на 10 уровне он больше, ВБР на 8 уровне ничуть не меньше. 10 уровень, как мне кажется, гораздо более зрелищный, чем 8. В плане зрелищности 7.54 уступает 7.68 по причинам однообразия и по причинам того, что здесь всегда будет побеждать деф, и никакого такого разного рубилова не будет. На самом деле весь геймплей — это стоячая игра, даже при том, когда есть легкие танки у тебя в команде. На 10-м левеле присутствует броня. На 8-м левеле брони так каковой нету, все спокойно пробивается, главное попасть. В 7.54 пропадает такое понятие, как тактика. А в 7.68 разные танки дают тебе разные условия, и также плюс баны. В общем, идей можно сделать куча и этим играть. Но в 7.54 такого нету. Уже в эти выходные любой желающий сможет заявить свою команду на участие в очередном тестовом турнире. На этот раз в формате 6.48. Подробности совсем скоро на официальном сайте игры. Для тех, кто пропустил финал сезона русской Gold Series. Победили снова Na'Vi, Unity снова вторые, Mind опять третий. Узнать больше о самих соревнованиях можно из наших видеоотчетов. А вот куда будет двигаться танковый киберспорт в целом, смотрите в интервью Антона Панкова для VGL Insight. Ссылка под видео. Завершилась онлайн-часть сезона в Европейской лиге Wargaming. Первыми вполне ожидаемо стали Virtus.pro, не потерпев ни единого поражения. School Buzz, они же бывшие Synergy и Dignitas, третьи. Кроме них в финал сезона вышли польские панды, сербы из Kazna Crew, немцы из C-Play, а также интернациональный коллектив TCM Gaming. Соревнования пройдут 30 и 31 августа в Кёльне. К слову, в эти же дни в Сиэтле состоится и финал Американской лиги. Пока игроки School Buzz готовятся к финалу сезона, их бывший капитан Сталкер вынужден менять планы на ближайшие месяцы. Его нынешняя команда проиграла 3 последних матча в европейской Silver Series и осталась без путевки в высший дивизион. Кстати, узнать о том, как у Артема дела, можно из интервью на сайте Virtus.pro. Другими ньюсмейкерами недели стали команды Arcade и TT Nashorn. Носороги становятся частью организации Arcade, при этом не меняя название. Кроме того, в обеих командах произошли серьезные изменения составов.
Подробности ищите в группах команд ВКонтакте. Приятная новость для танкистов Грузии и Кыргызстана. Теперь и они могут принять участие в национальных кубках по World of Tanks. Напомню, для игроков из Беларуси, России, Украины, Казахстана, Молдовы и стран Прибалтики подобные соревнования уже проводятся. Так что если вы еще не участвовали, обязательно попробуйте. Стартует международный турнир Кубинка Кап. Соревнования пройдут в формате 7:42. Регистрация все еще открыта. Подробности на сайте. 3 августа завершился Bronze Cup. Турнир среди лучших команд Bronze Series. Победу праздновали игроки Шибу, которые в финале обыграли команду Bloody Moon. Что ж, с победой и удачи в серебре, парни! А у меня на этом все. До встречи через неделю.